мой, смиренней сейчас склоняюсь и исповедую свой грех. Ты Божий Сын! Теперь я знаю, что без Тебя прощения нет. Твои слова кто отречется? Меня ты и любви того, и я тогда смогу отречься навеки пред Отцом моим. И вот молю Тебя, мой Боже, сними с меня вину греха, и для меня всего дороже Твое прощение, жизнь и дар. Все, иди свободен.